Вот, значит, у нас коллектор 2АЗ. Вот причина стука. Значит, эта перегородка отходит и начинает шевелиться. Для нищебродов есть отличный вариант, как это лечится. Причем прям не снимая. Отступаем, значит, вот от этой перегородочки. Это если смотреть снизу на него. Отступаем ровно 45. Ага, вру. Ровно 40 отступаем. Берем саморез и в каждую вкручиваем. Тем самым притягиваем к себе заслонку, и стук пропадает. Будет выглядеть примерно вот так. В принципе, доступ сзади есть.